Что, давайте по пару слов. Кто что ожидает сегодня? Давайте, вы первые. Никогда не забудет ночь. Это будет нечто потрясающее. Счастья, здоровья, удачки. Обязательно. Больше два красных Порше, детей побольше. Да, пошлите. Так, все, выходим, наши, не наши. Спасибо! Спасибо, ну что, перебегаем? Помоги быстрее! Давайте вольемся! Белые выходим! Станция белая! Белые выходим! Кто не здесь, кто приходит? Так! А потом я буду ходить с утра вот так вот делать. Да? Ты все равно так будешь делать, даже если не будешь очки. Ну что, всем салют. В общем, сейчас мы стоим уже возле Сенсейшена Олимпийского. Сейчас уже скоро будем подходить. Половина уже наших там, вторая половина немного подзадержалась в очереди в магазине. Чем-нибудь? Стой, смотри. 150. Здесь находится Ростов, Петербург. Украина! Москва, Брянск, все мы здесь. Казань. Здесь я. Казань. Здесь я. Казань. Я могу Казань. Брянск, потому что я с Ростова, я ГГ могу сделать. У нас принято вроде бы говорить Г букву, а вы говорим мы ГГ. То есть как мы принимаем, мы говорим ГГ. Вот, это отвлекающий маневр, потому что сзади нас там стоят менты. Не, не могу похвастаться тем, что я из Ростова, но все-таки я из Петербурга. Так что если что, там это, на связи. Пойдемте туда. Больше трех раз с ним не играешь. Третий подъезд. Давайте дождем, все, их дожидаемся, идем. Смотрите, ребята, все проходим, мы встречаемся возле вот этого делюкса. Все его заполняют. Я вообще не в Денфлоре, я вообще в фойе уже вышел, потому что всех собираю. Давай, короче, будем на видном месте, чтобы они нас сразу заметили, чтобы они потеряли. Состыкуемся с остальными, там тоже 8 человек стоит. Толпа нас ждет. Да. Там дальше прямо по курсу. Я ну! Пойдем, пойдем, Саша. Я найду на сенсе. Трусы берегите. Все, есть пока танцы. Если есть, мы танцы. Челябинские парни гоняются с тульскими трусами. Сейчас мы уже во втором коридоре. Ой, пожалуйста, остановитесь. Стоп, колонна. Ребята, вас сейчас ждет грандиозное событие, которое вы ждали целых 4 года. Которое было просто замечательно, как штука. Как? Sensation! Very wonderful!